проектор, и вот здесь старалась ноги поставить. И я вчера вырезала последние, они ушли, я попарила в соленой суп с водой, они все снялись. Господи, хоть бы они больше не появились. Я такого ада лишь не лишилась, что я вообще обувь не могла никакую одеть, хожу в все время. Ну да. Спасибо вам Как долго это была проблема? Долго она вас хоть на я мучилась? три я до вот три, руки. Багато грошей вытраты, вы кажете. Да? А в последнее время уже решила пойти по врачам. Когда mm -hmm. после операции колена mm -hmm. я его попросила. Говорю, он, хорошо, приходите через месяц. Пришла, mm -hmm. ну, посмотрела, там все, не до меня операции получить, сколько денег, и все, говорит, идите к этому, керу. Хирург меня напугал, у вас сахар, вам отрежут палец, то и все. Я, я а если у вас сахар Ну, сахар у меня не очень высокий все время, но 6-7 утром бывает. Да. Так, 6 7? Да, 6-8 мое. Ну, 7, 6 ну, мое нормальное не такое. Не мое. такое. Угу. Я побежала туда, побежала туда. Она говорит, нет, с сахаром это не связано. Это, это. Вот и вот я грела, вот только я на это надеюсь. Угу. Что угу. я вот это держала дома на ночь. Сколько раз в день делали? Я утро прихожу к вам и вечером обязательно. мне долгий Два сеанс. Два Да. А какая температура на проекторе? Я ставлю 55, до 60 больше не ставлю. До 60? Ну да. да. Не ставлю и, больше. И тримали сколько вы? Хвилин? Даже не считала. Я вот как ложилась и часа полтора я жарилась. Там, там. И научишь? Да, да, да. да, да. да. Так, Перед сном. Я сплю, как ребенок теперь. Типа. ему.